В полуфинале все достаточно сильные. Не хочу залишити этот проект, и я буду стараться. Надо дорабатывать. Не хватило характера. Конкурс это не только выступление на сцене, но это и то, как ты готовишься. И ставлю сегодня 80 половиной. Спасибо. Мне уже сором за себя, то, что я підвів свою там команду, и заработал мало баллов. Мне треба и выправить щоб чтобы премах тупить и дальше. Тебе же на прошлом эфире поставили низкие баллы. Как ты думаешь, почему? Потому что я не показывала этой энергетики, которая не очень. Ты делалось. не показывала актерское мастерство. Да. Буду стараться сделать. Вот я и попросила Рому хореографа, чтобы он нам помог. Давайте и попробуем. Я не мог с этим танцем бороться, и эти ноги, и руки, и очень тяжело было. Не, ребята, мы уже песню заявили, нам отступать некуда, Саш. Но то, что сейчас я увидела, это все никуда не годится. Я буду делать все, выстрелить из штани, чтобы мы прошли в финал. Мы будем с тобой думать, как можно ее сделать так, чтобы всех удивить. Ты готов? Да. Мы решили ее сделать в кавере. А какой будет кавер, а останется тайной до последнего момента, пока он не выйдет на сцену. А ты ваш, я на приклады. Давайте на удачку, на удачку. И еще ну поехали. Только-только начинается все Вы уже успели сказать мнение. мне нет Слава меня, боленей, Я становлюсь сильней Это И шо, Барских? Разум говорит, уходи! А тело снова просит танцевать Мы глупые люди Любим то, что нас губит Хотим то, что нельзя Танцую я, мне не до сна, не хочу домой, там не ждут и меня. Танцую я, и как всегда, хочу туда, где танцы до утра. Цыганский Танцую барон. я, мне не до сна, не хочу домой, там не ждут и меня. Макса Барских может прозвучать, вот она не сащи, как справжний цыганский романс. И когда начались а, первые ноты, я побоялась, что сейчас будет просто провал. Потому что, ну, это настолько ну, рискованно взять такую песню попробовать переделать. Это было интересно, мощно. Ты такой, знаешь, вот я поверить не могу, что тебе 11 лет. Знаю, что частичка моего сердца с тобой, потому что ты для меня открытие на этом проекте. Спасибо ты Уже не маленький гігант. Ти настоящий взрослый артист, і мені кажется, що у тебе большое будущее. Спасибо, велике <зас> бачу, сподобалось. Хлопем, хлопцям, хлопем за Сашу. Саша дуже хвилюється, дуже переживає, чекає на свої оцінки, і ми готові їх почути. Юрію. Юра, тобі сподобалось. Оскільки Саша, ти вже дорослий, 11 років. І балувати тебе як дитину, якій 6 років сенсу немає. Ти сам все розумієш, сам все знаєш. Моя оцінка 9,5. Дякую. Ура-ура, ура! Саш, я ставлю тобі Десятки, десятки. Я ставлю тобі. Я ставлю тебе 10, ну потому что 30, это действительно 30. было классное выступление. Ну, Спасибо. все было. Спасибо. Нас два песни вплынуло, ты же разумеешь. Но и танцы. Наталья. <с dengan tanyo> Я очень бы не хотела, чтобы ты каким-нибудь образом зазнался, потому что помни, что это полуфинал что мы тебя очень хвалим, потому что ты большой молодец. Но потом начнется твоя настоящая взрослая жизнь. И чтобы достигнуть всего, чего мы тебе говорим, нужно очень-очень много работать. Ты будешь это помнить? Да, Обещаешь да, мне? обещаю, да. Обязательно работай, Саша. Моя оценка 10. 10! Саша, давай куда может, ответить средний балл? Средний балл, Саша, 9,8!